Друзья, всем привет! Рад вас приветствовать на канале Motorsrack, канал про моторы грузовиков. В этом выпуске у нас вот такой вот МАН. Притянули его к нам на эвакуаторе. Двигатель Сапунит ТГС 26440. Вот, у нас указано, что диагностика ДВС, Сапунит двигатель. Сейчас будем проверять. Автомобиль 6х4. Так, попробуем завести, посмотреть. Чпыхает. Не только Сапунит и масло выкидывает заливной горловины. Достаточно быстро поднимает масло. Ну, сразу понятно, у нас будет прогоревший поршень с дыркой насквозь. Наша задача определить, какой именно. То есть можно, в принципе, не определять, можно сразу снимать голову, но мы все-таки снимем сначала форсунки, заглянем камерой эндоскопом, увидим дырявый поршень и будем согласовывать с клиентом снятие ГБЦ. Приступаем к подъему кабины. Подняли мы кабину. У нас тут, оказывается, течет не только с горловины. Когда горловина крышка закрыта, у нас течет из-под клапанной крышки. Пробивает. Вот так вот все здесь затекает. И вот здесь все видно. Все в масле. Сейчас мы открутим форсуночки, клапанную крышку, открутим трубки, снимем блок управления двигателем, извлечем оттуда форсуночки, будем смотреть эндоскопом. Вот здесь выдавила прокладку. Из-под нее текло. Откручиваем топливные трубки. Топливные трубочки мы открутили. Теперь переходим наверх, снимаем клапанную крышку. Что, друзья, на этом моменте можно сделать паузу, написать в комментариях ваши подозрения, какой цилиндр. Мое подозрение это 6-й или 5-й. Как ваше мнение? И заодно подпишитесь на канал и оставляйте комментарии, какой цилиндр предполагаете вы. Ставим форсунки, смотрим. По форсункам, по распылам все хорошо, все целые. Сейчас будем заглядывать эндоскопом. Так, господа, если вы сделали ставки на какой цилиндр, теперь смотрим, кто угадал. Проверяем. И спасибо тем, кто подписался на канал.
Первый цилиндр сразу имеет задиры. Очень серьезные вот такие задиры по всей гильзе. Так, поршень треснутый. Да, треснутый поршень первого цилиндра. Вот у нас дырка в поршне. Видно? Вот такая, о, какая впадина. Аж до самого, не балуйся, до колец. Вот она и трещина, и дырочка. Видно? Палец, видать. Так, все. Понятно, что у нас этот цилиндр треснутый. Посмотрим следующий. Смотрим. Первоначально мы смотрим на гильзу. Если имеются задиры, значит будем смотреть и на поршень. Ну как чаще вон. О, есть пролысины. Но это не задир. Поэтому этот поршень в принципе целый. Сейчас проверим. Да. Вроде целый. Не видать. На шестом тоже пролысины, но не задиры. Ну, такие как своеобразные задиры. То есть, скорее всего, здесь проблема с топливной. Может быть, края поршней будут поджженные. Единственное, может быть, вечно это первый цилиндр. Остальные просмотрели, не увидел ничего. Пролысины на гильзах имеются. Может быть, проблемы еще с кольцами, где какие. Все это мы увидим уже тогда и определим после снятия головки. Ну, сначала мы созвонимся с клиентом, узнаем наши дальнейшие действия. Либо мы снимаем двигатель для его полной капиталки, либо снимаем головку и ремонтируем на месте. Менять уже понятно, надо все гильзы, поршня, кольца, ну и там по факту вкладыши и так далее. Будет после разборки. Все, созваниваемся с клиентом и определяемся с дальнейшим ремонтом работы. Так, друзья, вот нам сняли двигатель с автомобиля, подали его к нам в моторный цех, предварительно свозили на мойку, помыли как могли, с большего подбили грязь, и будем теперь мы его разбирать. Разбирать будем полностью. Клиент у нас нам дал добро на полный ремонт, капиталку нормальную, полноценную. Соответственно, разбираем все, проверяем, замеряем. Тут было два варианта. Либо мы на месте меняем гильзопоршневую группу, не трогая коленвал, без промера его, соответственно. Либо снимаем, разбираем и делаем правильно. Клиент принял правильное решение снимать двигатель, полностью капиталить его. Также проверить сцепление. Сцепление уже было в плохом состоянии. Также и по маховику видно уже борозды. Здесь у нас тоже все не закреплено. Здесь откручено. Будем сейчас его полностью разбирать и дефектовать. Проводку двигателя сейчас скинем, снимем весь коммуфту и будем половинить ГБЦ от блока.
проводов весь уже сыпется, осыпается. Вот у нас, собственно, и дырка в поршне первого цилиндра. Так, по блоку важно, надо смотреть выступ гильзы. То есть, понятное дело, что его надо замерять, каждой гильзы. При дефектовке, когда мы разбираем, сразу же обращаем внимание на прокладочку прилегания, чтобы было везде по кругу. В данном случае все везде хорошо. То есть прилегание соответствует по прокладке, вот здесь вот все видно. Если же здесь прогары, то обязательно проверять блок снизу, может быть потянутый, то есть опущена гильза. Здесь, соответственно, новые гильзы мы будем промерять. По старым тоже можно выступ промерить. Ну, здесь сразу видно, что все хорошо. Все, разбираем теперь дальше. Еще одна частая проблема данных двигателей — кавитация этого корпуса помпы, разрушение корпуса помпы. Видим, здесь вот уже начало, бывает и посередине. Еще одна частая болячка на данных двигателях — шумоизоляция, шумка. Здесь стоит такая жестяная, дополнительная жестяная крышечка, как шумоизоляция. Она отрывается, она стоит на герметике, иногда отрывается и начинает здесь болтаться. Там на демпфере болты об нее цепляет. То есть посторонний шум. Снимают демпфер, выкидывают, либо меняют крышечку целиком. Ой, масляный насос целый, в хорошем состоянии. Так вот мы разобрали двигатель полностью до столбика. Разобрали. И давайте поворачиваем его на кожух маховика, ставим.
Клапана впуск у нас сильно просажены. Выпускные прогоревшие. Так, головку мы рассухарили. Вот такие вот у нас седла. Вот так вот они выглядят. Впускные. Достаем их. Так, друзья, разобрали мы двигатель. Начали готовить запчасти к сборке. Промерили коленвал. Коленвал у нас в стандарте, в хороших размерах. Моем, подготавливаем все. Также мы промерили блок. Выступ гильзы промерили. Все хорошо. Также промерили посадочное под вкладыши коренные коленвала. Вот эти все запчасти у нас идут под замену. Корпус помпы, помпа, маховик, гильзы, кольца и так далее. И два поршня. Один поршень прогоревший, один с трещиной. Все, мы моем, подготавливаем и начинаем сборочку.